Как долго, я не могу сказать. 27 марта э, будут выборы э, мэра города по закону, который подписал президент. По закону, который приняла Верховная Рада э, со второй попытки. В декабре была первая попытка, раз шесть где-то голосовали. Но вторая попытка была э, в январе месяце. Вот. Было ли определенное давление со стороны самопомечей на президента за то, что мы выйдем? из коалиции и проголосуем за бюджет, президент подписал, правильно или неправильно, Европа говорит, что это уникальный такой случай, когда мы вместе с вами нарушаем закон. Законом выборы были проведены. Кто-то пытался сказать, что мы с вами где-то подтасовали в Ингулинском районе. Я вам честно скажу о том, что на каждом избирательном участке участковая комиссия формируется от партий и кандидатов на данную должность. Поэтому от каждой партии, от каждого кандидата были члены комиссии. От каждого кандидата партии были наблюдатели, были доверенные лица. И заканчиваются выборы, понятно, все смотрели, не дай бог там нарушение, знаю, дедушка с бабушкой что-то помогал ей там заботиться. Но по жизни понимаем, да. Вот. И не дай Бог, если было бы какие-то нарушения, понятно, что были бы составлены протоколы. Члены комиссии принимают присягу. Члены комиссии знают об уголовной ответственности. Поэтому я всегда знал и уверен в том, что никакой фальсификации со стороны комиссии не может быть. Протокол, который сразу после пересчета, каждый поднимается, показывается, галочка, сюда за, сюда за это, здесь недействительный, потом считается, заполняется протокол, и каждый от кандидата получает протокол с мокрой печатью. и все строго. Потом, когда появились уже цифры в общем по городу, тогда начали говорить о том, что кто-то, у кого-то голоса, Ингулецкий район прославился на всю Украину, да, потому что говорят это самое, вот, и так далее, и так далее. Прошли 8 судов, которые подтвердили правильность, приехали в город Кривой Рог, вы видели, сколько здесь возле повечья было, все говорили, что это неправильно. 8 судов все были выиграны, но Верховный Совет принял такой закон. И мы тоже долго ждали, как же закон должен звучать, да? Потому что по Конституции Украины написано, выборная должность от президента и так далее, и так далее, он может уйти, первое, с выборной должности, когда человек умирает, второе, по состоянию здоровья и не может выполнять свои обязанности, и третье, по собственному желанию, да? Поэтому закон так и прозвучал. В связи с невозможностью выполнять свои обязанности местного головы, провести достроковые выборы в городе Кривого морга. Поэтому мы задали народ, вы На ходите в сессии, проводите из полкома, проводите оперативки, это строится, тогда... значит вы исполняете свои обязанности. Есть возможность обратиться в Европейский суд, да? Но неправильно Да, есть возможность. И Юрий Юрьевич сказал я иду на выборы, чтобы в городе было спокойствие и так далее, и так далее. Понимая о том, что такая ситуация. Депутаты Верховного Совета города Криворога и другие обратились в Конституционный суд по правильности. Пока решения суда нет. Будет оно когда, я не знаю. Но, наверное, после выборов оно будет. Потому что останется. Вот. Даже была такая ситуация, когда уже посмотрели и сказали, какой район или какой участок выбирайте, когда в городской комиссии. Положили все наши участки, выбрали участок пересчитать, но не хотели все пересчитать, в принципе. мы же понимаем, что все это запечатано, все это под печатью, все это под охраной, в исполкоме до времени, пока исков нет судебных, а потом это в архив сдаем автоматчик стоит положено, все это, что это. Выбирайте тогда, что хотите. Выбрали э, представители и самопомощи, и, там, самообороны все. Выбрали 15 округ. 15 округ посмотреть. Это дворец культуры Европы. Это тот округ, наверное, там, где вы, вы же там голосуете. Да? Большая часть здесь микровой. Выбрали. Председатель участковой комиссии является работник Южного комбината на фабрики женщин секретарь там и дальше это самое. И, и, когда я узнал, о говорили, мы клянемся, я говорю, я вам верю, но это самое. Меня спросили, вы тоже верите? Я говорю, конечно, я верю. Участковым комиссия Тургулецкого района я верю. Тем более я во время избирательной кампании в этот день встречался с представителями ОБСЕ здесь. Были представители Польши и Дании. Я встречался и спросил, есть ли какие-то обоснование или замечание у вас по выбору. Мне он сказал, значит, вы понимаете, я вам не могу говорить о том, что потому что я должен письменно передать в штаб, обобщить все это. Я вам скажу честно, здорово, нормально, у вас идут выборы и так далее, и так далее. Это еще одна оценка. А поляк, который был, он говорит, я все избирался, я проиграл там 32 голоса, я согласился и пошел и так далее. И так далее. Поэтому они посмотрели под микроскопом сейчас телевидении, все, каждое это самое. Единственное, что одно ну, не шло по списку, это отрывные талгоны. это каждый бюллетень из песни. По списку плюс один больше и все получается. Раза четыре, пять по каждой фамилии. Потом нашли наконец-то. Человек расписался по диагонали на две клеточки. Было 909, получилось 910. То есть не 910 человек пришли на выборы разобрались. И если вы смотрели, к Рудани, председателя участковой комиссии, выступила, я бы хотел, чтобы вы перед нами извинились. Я была уверена в членах своей участковой комиссии. И принесли извинения перед людьми за то оскорбление и унижение, которое мы получили. Вот такая ситуация была. Принято решение идти на выборы. Выборы 27 числа, 15 кандидатов, вы видите, кто есть кто, кто приехал, кто Бизнес, кто юрист, кто экономист и так далее. И так. Мое мнение личное, если вы хотите, я считал и считаю о том, что управлять городом, предприятием, районом и другими должен хозяйственник, который в этих делах понимает. И живет, конечно, наш криворожанин, если в Ингулецке, в Ингулецком районе, мы понимаем, что должен это самое, потому что это мое личное мнение. Вас я просто прошу, чтобы 27 числа вы пришли на выборы, каждый из вас. За кого проголосуете, это ваше право. Кого вы выберете, это ваше право. Но ну, нужно прийти на выборы для того, чтобы вот мы смотрели первый тур выборов и второй тур выборов. У нас районе практически цифры одинаковые. Как люди голосовали за этих за эти кандидатов, это, так и второй тур показал. Разницы практически нет. Поэтому я прошу прийти всех к товарищу. За кого это каждый из вас должен определиться? По совести или как вы считаете, кто должен управлять нашим руководителем, нашим городом. Договорились. Поэтому спасибо вам за терпение. Вам удачи. Здоровья.